Фуговальный станок шириной стружки 600 мм, Курганский станкозавод, по конструктиву лучшая конструкция завода, последние модели, вал опоры вала цельнолитые, отфрезерованы за один постав, очень удобная ремонтопригодность. Станок прошел ремонт в Ремстанкомаше в августе 2018 года. Конструкция вала предусматривает двухножевые пазы, то есть два ножа на валу. Показываем станок по работе.